Здравствуйте, дорогая церковь. Меня зовут Екатерина. Мое свидетельство о том, что Бог очень сильно двинулся за последнее время именно через детей. Два года назад Бог меня повел в коженку, и я начала заниматься детками. Свидетельство в том, что два года уже, как мне передали наши пастыря из дочерней церкви, программу очень хорошую, библейную для детей и я пошла с ней в Кожанку. Я живу в Фастове, а это место находится немножко дальше, мне туда надо час вот добираться в это место. Но все равно Бог укреплял, давал силы, и взращивал, ветки пели на служении, это именно воспитанники этих уроков, у нас 12 уроков по библейных, детки проходят по программе, укрепляются, а потом мы их переводим на взрослую программу, если они хотят, конечно, дальше идти за Богом. Но, вы знаете, проходя вот постоянно фаста, выхожу, гуляю, и Бог мне постоянно говорил, обращал внимание мое на детей в фастове. И очень тяжело, я думаю, Боже, а как я буду это совмещать? И мы просто, вы вот знаете, вот как ты молишься, а Бог поднимает человека по, сердцу. И я очень благодарна Богу, что Бог показал в нашей церкви сестричке Наталье. Она ну, до этого не совсем хотела брать ответственность, она боялась, потому что она не знала, как с этим справиться. Но вы знаете, я очень благодарна Богу, что у нас в Фастове набралось 20 детей. Представьте, 20 детей, и все дети идут по программе 12 библейных уроков по сумке Самарянина. И что самое интересное, эта сестричка, она взяла ответственность за этих деток. Я сейчас немножко ей помогаю, передаю все эти азы, но она настолько увлеклась. И она увидела в этом благодать. И еще я хочу сказать, очень благодарна э, организации ветрылы Мри, потому что они меня пригласили в том году, мы с детками приехали, детки поучаствовали. И вы знаете, пришла такая идея, открылся проект новый. Э, это Украина без вины. Моя мрия Украина без вины. Самые детей малюнки. И детки начали рисовать. Дети в кожанке, которые не ходят вообще ни на какие кружки. Они, вы понимаете, они вообще ни разу там не нету даже этой школы просто дети талантливые они рисуют как могут как видят как понимают и вы знаете э, благодарю Людмиле Константине мне она, она сейчас здесь да и первые рисунки поехали в Германию в том году детки нарисовали и была выставка представьте среди художников висели этих детей рисунки я когда им скинула это видео фотографию они вообще они были вау они в таком шоке как это ну они не ожидали такого знаете почета к ним вообще и ними заинтересовались волонтеры, они посеяли небольшую сумму денежек, мы пошли, потом купили им там смаковилки, мороженое и прочее этим деткам. Они счастливы. Я говорю, дети, вы заработали, вы заработали своими рисунками. И сейчас у меня в Фастове мы тоже продлили, продлили этот конкурс. У нас тема называется ⁇ «Счастливое майбутнее, Очима детей ⁇ и дети начали рисовать. И вы знаете, Бог начал объединять не только кожанку и фастов. Дети начали просто подкрепляться с разных регионов. Белая церковь представьте, сейчас дети у меня идут по программе онлайн. То есть Бог открывает какое-то такое движение. Дальше. Девочки уехали в Польшу и Болгарию, они мне пишут уже в личку ночью. А мы хотим тоже. Представляете, дети вообще. Ну, то есть жажда пошла к Иисусу. Да, Бог умножает через разные страны уже. И я просто вот, Хочу что сказать: это великая благодать Божия, нашего пастыря, который открыл нам это миссионерское движение. Мы все миссионеры. У нас церковь миссионерского движения во имя Иисуса.